Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на Ютуб каналі Мирослав Солонар. Це наш свіжий езотеричний випуск із Марією Тихою головною відьмою країни. Вітаю ваш Привіт. Хотів тебе спитати про обряд вінчання пари у церкві. Ну, це таке популярне досить питання. Що ти думаєш про такий обряд? Ну, смотри, касательно вінчання уже само слово обряд, ритуал обряд. Ти ж понимаєш, да? Да. Ну, так? То есть люди, по сути, ритуалов, обрядов боятся, таких как порча. А венчаться никто не боится. Правильно? А... То есть, когда мы, мы слышим а, черное венчание, тогда через покойников людей связывают, мы боимся. А когда мы слышим венчание в церкви, мы не боимся. Очень странно, да? То же самое. Берутся два человека в христианском эгрегоре, и перед Богом, типа, они там соединяются и так далее. Ты же понимаешь, что, допустим, если брак, это просто, ну, на бумажке там черканули, разорвали, пошли там развелись, да, то венчание... Конечно. Это обряд, ритуал, который связывает людей типа перед Богом на каких-то высших инстанциях. То есть так просто вы не разойдетесь никогда. Даже если вы разойдетесь в жизни, то на высших инстанциях вы не разойдетесь. Это по сути приворотное действие. Вот и все. И плюс ко всему, если покупа, покопаться в этих заговорах, когда венчаю, да, старых особенно, там людей проклинают. Просто проклятые вот такие вот несутся, летят. Я просто когда-то копалась, читал. Ага. Поэтому я не рекомендую. Я никому не мешаю. Хотите, пожалуйста, вы же знаете. Мне как, как соловью, вообще без разницы. Но просто я никому... Я, в принципе, знаешь, так... Это клятва, по сути. Я так к клятвам отношусь. Я знаю, что я, я верю в любовь но я не верю в сказки типа что люди бывают вечно на всю жизнь вместе честно я не верю в эти сказки и для меня в принципе давать клятву кому-то о чем-то еще пред высшими инстанциями пред богами там перед кем-то еще для меня это очень такое действие которое требует стопроцентной уверенности в том что ты не нарушишь а нет стопроцентной уверенности нигде угу. а нет этой уверенности как бы ты ни любил человека, уверенности никогда нет, потому что разные ситуации жизненные бывают. Поэтому я все-таки не советую э, практиковать на себе такие ритуалы, честно. А Может, ты, просто можешь... Пожениться. не я не венчалась. Ну, куда мне? Ну, я тогда, когда мы женились, как бы была еще крещенная, ага. но я не венчалась, я против вообще этого действия не хочу. Ініціатива не було, не, не було там з боку чоловіка, що ти, не, як, було ініціатив, не було. Не було ініціативи, не було, не було, ми не хотіли, по-перше, а по-друге, я, в принципі, к браку не дуже хорошо отношусь. Ого. Тобто у мене, ну, для мене це просто я була в бракі, хто не знає, да? То есть ну, я был да, официальный я брак. Вот. Я просто не вважаю це, это. Ну, це звичайна формальність, понимаю, если люди счастливы вместе, то в принципе, если они хотят там пожениться, окей, класс. Если не хотят просто хотят вместе быть, там кайфовать и, и бракосочетание, чтобы не было, да, почему нет? Бывает, поверь, просто я видела своих знакомых, я видела, что некоторые люди живут без формальности вот этих, вот да, в счастливых отношениях реально воспитывают детей уже, ну не женаты, да, вот так. Видела людей, которые спешат жениться, которые там формальность для них очень важна, они там расписываются и расходятся через год. Ну, а то и швидше, знаешь, там 40, а да. Это, это все формальность. Главное, как вы друг друг, как вы к друг другу относитесь и как вы друг друга воспринимаете. Вот и все. А венчание там, браки, ну, я же венчание это именно обряд. Брак это просто формальность, просто чисто погулять, там, не знаю, гостей позвать. А ну а венчание это именно обряд, это ритуал. Как похороны, погребения это все ритуал, да, это все ритуалы определенные которые за собой несут определенную какую-то ну последствия какие-то все если вы захотите после того как повенчались разлетись э -э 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 угу. то есть вы, у вас будут привязки к человеку нужно будет развенчивать вот так вот все короче знаешь что Цікаво почути, що наші глядачі про це думають. Напишіть в коментарях. Да. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи й більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму telegram каналі Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал. і... Не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Чув таку думку, що майстри в своїх магічних ритуалах застосовують голки, ножиці, ножі та да. цвяхи. Цвяхи можеш розказати? От, чи ти використовуєш щось подібне і головне для чого? Ну, голки я можу да. себе представити, да. інше голки, ножі, цвяхи, скло побите, все що завгодно. Может, видели там обряды, когда в косяки дверные запихивают, там под коврик стекло разбитое кладут. Ну, это все негативная работа. Ужас. То есть любое острое, вообще любое, вот, лю любой вот острый какой-то предмет, любой острый, этот, это, это, это можно любой негатив сделать, какой хочешь, любую порчу. Вот. Я даже элементарно могу сейчас взять, не знаю, что здесь, малой, вот эту бумажку, вот так вот, да, вот бумажка у меня ее как каким-то образом свернуть так, чтобы она остренькая была, и сделать обряд. Ага. Я просто представлю сейчас человека пред глазами, начну его штрыкать. Все. То есть у нас работает, потому что у меня есть наработка силы, потому что у меня есть идейность, потому что у меня есть правильно составленный обряд и правильный посыл. Понял? Ага. Ну, Маша, Поэтому ты я же... Говорю... А, да, да, говори. Ты же добра ведьма. Yes. <laughs> смотри, мы думали, что добра ведьма. Ты тут такая, ну, что даже порче делают, ребят, вы знаете. Ну, как... смотри, нету такого понятия как добра и зла ведьма. Есть такое понятие как, ну, нужно. Да, то есть тоже быть баланс в природе. не может быть такого, что делаешь только добро. У меня был период в жизни моей, когда делала только чистки. Я получила конкретно по башке потом, потому что у меня пошел отток энергии. Нельзя так, нужно восполнять. Сделал позитивную работу, сделай негативную. То есть мы как я, я же уже говорила, что мы как э, проводники силы, да, то есть силы нам приводят тех людей, которым нужна помощь, а помощь нужна не только в добре иногда, еще как бы и наказать кого-то. Поэтому должен быть баланс. Нет вообще нет понятия черная-белая магия. Есть просто понятие нет света магии. Есть просто понимание того, что человек работает с разными силами. Вот и все. И нет понятия добрая, там, злая ведьма. Есть неадекватные, которым похер, просто делают вообще непонятно, что вообще, что там на голову не налазит. А есть как бы, ведьмы, практики адекватные, которые понимают, что я сделаю какое-то действие, я буду отвечать. То есть, имею ли я право это сделать? Второй вопрос. Не имею, нужно думати головою. Можна делать или ні? Это конкретно про порчі говорю про наказання То Тобто, образно говоря, я фільтрую завжди. Очень, очень детально і фильтрую. фільтрую. Отак ну, от. окей, знаєш, може, там давай так, по молодості, неосвідченості в даному процесі. Ти, може, робила якісь магічні дії, за які тебе потім карали сили, до яких ти зверталась? А, ти знаєш. Е... Наверное, у меня такое отношение к силе всегда было сверх... Как правильно тебе объяснить? Сверхсерьезное, что ли? То есть у меня не было таких ситуаций, в принципе, никогда, когда я с дуру бежала. И что Ладно, да, окей. Можно посмотреть на, мой, на мою импульсивность, да, на мой характер. Были ситуации, у меня был период жизни, я вспомнила, был период жизни, это еще было до битвы, это было до битвы, короче, был период жизни, когда полгода, когда я работала плотно с бесами, и у меня просто начинался день с того, что я вставала, мне кто-то что-то испортил, не знаю, сосед там, блин, подпер машину, что-то типа того, у меня как такой поток слов несся с рта, такие проклятые я так проклинала людей, я такое творила, просто. Может, просто что... себе. А ты понимаешь почему моя импульсивность, и ты понимаешь, что э, я человек силы, то есть мои слова это мое оружие mm, Ну да то есть то, я то... могу сказать Да я могу сказать оно сбудется то есть ну много примеров было когда элементарно с таксистом поругалась я на него там на это выхожу с машины он буквально через секунду въезжает в этот столб со всей дури Понимаешь? парковочный то есть секунда прошла но он был неправ О, тогда там реально Ну не важно я просто привожу пример да то есть род ведьмы это оружие Поэтому я говорила, вот, да, вот я призываю практиков, которые там элементарно на интервью приходят на прогнозы, поменьше сквернослов, словьте поменьше пить вот эту у которую вы несете. Поменьше. Потому что ваш рот это ваше оружие, вы должны это понимать. Из этого рта должна выходить какая-то красота. Они всегда проклены и так далее. Понимаешь, я вообще сама по себе люблю позитивные обряды, плюсовые. То есть я люблю помогать людям. Мне нравится там на деньги обряды мне нравятся какие-то позитивные мне нравится когда ну я понимаю что негативно тоже делать нужно понимаешь но в том в том периоде жизни моей когда были проклятые сплошной негатив порчи сплошные были порчи это очень плохо мне было очень плохо потому что ты отдаешь кучу энергии просто не не ну вообще непонятно куда и вообще что происходит такое чувство что с ума сходишь знаешь Ну, знаєш Маш, я тобі єдине, що скажу, напевне, що із початком повномасштабки всі ми чуть-чуть стали надто злими, надто такими, ну, знаєш, ненависть у нас переважає. Ну і в практиці да, я маю на увазі. Воно справедливо, тоді не було справедливо. Тоді я просто вставала утром, мені казалось, що весь мир проти мене настроєн, типу, а я да. така класна, крута ведьма, я можу все зробити, як і всі люди остальные. То есть у меня тоже есть тушка, вот она. Да, я тоже должна понимать, что у меня есть здоровье, у меня есть там нервная система, у меня есть физика, которая тоже страдает. У меня поток негатива, поток, ну, доходило до того, что у меня... Я обычно, когда работаю с бесами, например, да, когда я работаю вообще там на кладбище или где-то, у меня зрачки вот так вот расширяются, у меня черные глаза, вот как у тебя примерно. У меня вообще не голубые, серые, меняются зеленые там на, на солнце, но у меня не черные становятся, когда я злюсь. Понял? То есть у меня доходило до... энергии. Да, у меня типать начинала. Я начинала типать. То есть у меня, у меня такое происходило с физикой, что просто. Но сбывалось. И несколько раз были такие ситуации, что там плохо заканчивалось для людей. Поэтому я просто понимаю, что я не имею права внести, скажем так, не имею права своим же хаосом, который да, во мне, вот, который я, людям причинять боль и вред. То есть да, я могу это делать, потому что я ведьма. Когда у меня задание определенное есть и миссия, да, то есть когда там ко мне обращаются, помощь и так далее, но просто ходить по улице, как шизанутая, проклинать всех и негативить людей, обижая и уничтожая, я не могу этого делать. То есть нужно иметь какие-то рамки. Очень часто, вот, в частности ведьмы черные, да, вот которые работают как я с бесами и так далее, они перегибают палку очень часто. Такое происходит. И некоторые с этого состояния не выходят. Поэтому нужно тоже очень понимать, что есть рамки определенные. Сколько бы тебе не дали, ну, я всегда благодарю силы за то, что мне дали такие способности, да, и то, что на сегодняшний день, типа, в Украине действительно я, я могу сказать честно, да, что я одна из топовых именно за свои предсказания. Это правда. Да, вот, вот я могу это сказать, вот, положа руку на сердце. Но если даются какие-то способности, никогда не нужно спекулировать. Ни да. Потому что э, были моменты и знаю не понаслышке знаю практика в известных украинских знаю по себе что моменты вот эти вот знаешь когда ты когда у тебя корона на голове вырастает такая вот да. Да, когда ты не можешь состоянием совладать оно есть оно бывает нельзя так нужно все это уметь регулировать нужно все это пытаться в себе устаканивать и меня очень сильно выравнивают люди очень сильно то есть только там где-то я перегибаю, или где-то там что-то у меня начинается, там меня выравнивают люди. Я просто иду по улице, ко мне подходят, со мной фоткаются, меня обнимают, улыбаются мне, я понимаю, что, блин, вот... Опускают и тебя на я... землю. Да, и я такая, блин, <свят> вот же ради них делаю, знаешь, вот, вот, хочу уже, не хочу эти прогнозы давать, достало меня, блин, уже, ну, ради них. Я знаю, что, типа, нужно ради них, они меня ждут, блин, они плачут, стоят, когда меня обнимают, она так как-то мне... Ну, короче, то есть я к чему веду? К тому, что нельзя терять в себе человечность. Как ни крути, конечно, практики — это не люди, но человечность терять в себе никогда нельзя, потому что мы также застоим с мясом и с воды, блин, как и остальные люди. Пускай у нас немножко больше привилегий, потому что у нас есть какие-то способности, вот и все. А касательно, к чему, какой вопрос был, напомню, к чему это вела, просто хочу вспомнить. про магические действия, которые ты делала, за счет потом тебя карали силы. Так, было Элементарно, это же корона на голове, которая многих практиков. За нее тоже наказывают, конечно, наказывают за все, за негативные качества, которые тебя разрушают, наказывают силы. За какие-то бездумные действия, которые ты там делаешь на эмоциях, наказывают силы. Поэтому очень важно, когда ты работаешь. Элементарно произошла какая-то ситуация, где на личном там фронте, да. Но хочется уже извинить этого бывшего, хочется уже спать просто. Но нельзя этого делать, вот так я это делала. Нельзя так делать. Надо подойти, надо подумать, надо думать, надо включить холодный рассуд. сейчас я так говорю тебе, понимаешь? А mm -hmm. то, что было пять лет назад, например, ты же не видел <laughs> меня тогда. Сейчас просто потому что трансформации прошли, потому что я повзрослела, потому что война в стране, потому что ну, мы меняемся с каждым годом, ума набираемся. То есть силы они как родители, они имеют свойство наказывать, тебя, вот как мама в угол вставила в детстве, там на гречку на колени. Вот то же самое делают силы. Вот и все. В зависимости от того, как ты накосячил. Но у сил всегда есть, как и у родителей, есть такой момент, что они прощаются. Они до последнего терпят твои непонятные вот эти вот выброки до последнего, как терпят родителя. Вот и все. Но спекулировать нельзя. Дякую, маш, за такий щирий прогноз, щирий езотеричний такий випуск. Дорогі друзі, ви були на Ютуб каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була українська відьма екстрасенс, Марія Тиха. Ви знаєте, що потрібно, будь ласка, підписатися на Ютуб канал Марії на інстаграм. На мій також всім всього доброго. Пока-пока.